Если будут продолжаться вот, такое, вот такие походы с оружием, вот такие захваты, то Полтавская область на Лохвицкую, в Лохвицком районе заскакивает армада, мы будем охранять трубопроводы. Начинаем разбираться, кто это будет охранять. Оказывается, те, которые занимались хищением врезками в эти трубопроводы этого газового конденсата. То нападение поднимаем, там убийцы сотрудников милиции. В другом убийцы. Сейчас будет, раскрывается куча Кстати, дел. Да, ну, я факт, поэтому, Игорь, 50, прошу да. вас, я, я вас слушаю. Вашими прикрываются вот это, вот, правым сектором. Я уже говорил да. и говорю. Вот, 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 Подействовало очень хорошо. Сегодня снялись, вы наскочили на балку, Запорожскую, знаменитую эту балку, где добывают эти остатки, Забежало войско, правый сектор. Мы будем контролировать отгрузку. Начальник УВД. Прокурор. Говорят, слушайте, давайте мы сделаем это, действительно надо сделать эту свалку, отвалы эти коммунальной собственностью. Что вы будете контролировать? Мы будем контролировать потоки. Да что это такое? В итоге после вот этих событий сегодня снялись, все ушли. То есть почувствовали, что есть порядок в стране.